Четырехкратный обладатель золотого мяча и бомбардир футбольного клуба «Барселона» Лионель Месси обновил рекорд испанской премьер-лиги. За все время игры в Испании аргентинский футболист отправил в ворота соперников 253 гола. Накануне в матче 12-го тура против Севильи Месси забил 3 гола за Барселону и тем самым вырвался в лидеры по забитым мячам. Для этого ему потребовалось 289 игр. Встреча завершилась со счетом 5-1 в пользу каталонцев. Предыдущий рекорд принадлежал испанскому футболисту, нападающему клуба «Атлетик Бильбао» Тельмо Сара. Ему потребовалось сыграть 277 матчей, чтобы забить 251 мяч в премьер-лиге. Но повторить рекорд Сары не удавалось никому в течение почти 60 лет.